поговорить о таком периоде в истории Японии, как период Нара-Дзидай. Он длился с 710 года по 794 год. Японское общество в этот период было преимущественно сельскохозяйственным и сосредоточено на деревенской жизни. Большинство жителей деревни придерживались синтоизма, религии, основанной на поклонении природным духам, также ками и не только. Столица Хэйдзёкё, юго-западная часть современного города Нара, была построена по образцу Чан'ан, столицы империи Тан. Она являлась политическим городом, в котором жили в основном политики и бюрократы. Во многих отношениях высшие классы Японии увлекались Китаем, китайской культурой. Они переняли китайскую письменность, китайскую моду и китайскую версию буддизма. Также существует мнение, что это было время расцвета культуры темпио, направленной на защиту нации посредством японского буддизма, впрочем, и не только. Позднее культура темпио в период Хэйан трансформировалась, и Япония начала развивать свою собственную, уникальную культуру. Усилия императорского двора по описанию своей истории привели к появлению первых произведений японской литературы периода Нара. Такие произведения, как Кодзики и Нихонги, носили политический характер и использовались для описания, следовательно, обоснования и утверждения верховенства управления императоров в Японии. С распространением письменности началось написание японской поэзии, известной как вакка. Самый большой и старейший из сохранившихся сборников японской поэзии Маньошу, собрание «Мириад листьев», был составлен из стихотворений, написанных в основном между 600 и 759 годами. Тексты указывают, что применялась ранняя форма японской письменности, в которой японские слова записывались схожими по звучанию китайскими иероглифами. Эта форма письменности известна как маньёгана. До того, как был принят кодекс Тайха, он был принят, чтобы соответствовать реальным условиям Японии. Это было время проб и ошибок, направленных на создание государства Рицурё, автократического государства с императором в центре централизованной властью. Столица обычно переносилась после смерти императора из-за древнего верования, что место смерти было осквернено. Реформы и бюрократизация правительства привели к созданию постоянной столицы империи Хэйдзёкё в 710 году нашей эры. Вскоре столица была перенесена в Кидзугаву в 740-744 годах, в Осаку в 744-745 годах, в Шигараки в 745 году и перенесена обратно в Хэйдзёкё в 745 году. Хэйдзёкё город стал первым по-настоящему городским центром Японии. Экономическая и административная активность в период Нара возросла. Дороги связывали столицу с провинциями, налоги собирались регулярно. Были отчеканены монеты, хотя они и не получили широкого распространения. За пределами столицы коммерческая деятельность была незначительной. В провинциях местная администрация постепенно становилась все более самодостаточной, в то время как разрушение старой системы распределения земли и повышение налогов привели к потере или отказу от земли многими людьми, которые стали народом волны Фуроща. Междоусобицы при императорском дворе продолжались на протяжении всего периода Нара. Члены императорской семьи, ведущие придворные семьи, такие как Фудзивара и буддийские священники, все они боролись за влияние. В период Нара принц Нагая захватил власть при дворе после смерти влиятельного японского аристократа Фудзивара но Фухито. Фухито наследовали 4 сыновей. В 729 году они арестовали Нагая и восстановили контроль. Когда в 735 году распространилась крупная вспышка оспы, все 4 брата умерли 2 года спустя, что привело к временному ослаблению господства Фудзивара. В 740 году член семьи Фудзивара Хироцугу поднял восстание. Хотя восстание было подавлено, нет никаких сомнений в том, что император был потрясен и напуган. Он трижды переносил дворец всего за 5 лет, начиная с 740 года. В конце периода Нара финансовое бремя государства возросло, и суд начал увольнять второстепенных чиновников. В 792 году всеобщая воинская повинность была отменена.
Как, пишет Ричард Теймс, к признакам распространения буддийского влияния на государство и общество относятся замена смертной казни на изгнание, практика кремирования умерших и усилившееся предубеждение против употребления в пищу мяса. Вначале буддизм воспринимался во многом как форма могущественной магии, способ договориться с духами, прогнать неудачу или гарантировать мирские блага. Лишь постепенно пришло понимание его глубоких духовных основ. Итак, важным культурным событием стало распространение буддизма. До периода Нара отношение к буддизму было неоднозначным. Во время правления Сёмы был построен Тодайцзи, буквально Великий Восточный храм. Внутри него был установлен Великий Дайбуцу, 16-метровая статуя из позолоченной бронзы. Великий Дайбуцу был отождествлен с богиней Солнца, и так постепенно произошел синкретизм буддизма и синтоизма. Центральное правительство основало в провинциях храмы под названием Кокубунди. Однако эти усилия не привели к превращению буддизма в государственную религию. Буддизм в период Нара повысил статус императорской семьи, и влияние буддизма при дворе возросло. Многие произведения японского искусства, сокровища, привезенные из других стран, хранятся в архиве Сёсоин-Чосоин при храме Тодайцзи в Наре. Они иллюстрируют космополитическую культуру, известную как культура темпё. Привезенные сокровища демонстрируют культурное влияние стран Великого Шелкового пути, включая Китай, Корею, Индию, Исламскую империю. В Сёсоин хранится более 10 тысяч бумажных документов. Они вносят большой вклад в исторические исследования политической и социальной систем Японии периода Нара, и по ним даже можно проследить развитие японской письменности. В период Нара активно распространялись знания китайской цивилизации того времени. Каждые 20 лет отправлялись ко двору империи Тан в Китай дипломатические посланники, известные как кентоши. Многие японские студенты, буддийские священники и так далее учились в Китае с 761 по 767 год. Многие студенты, вернувшиеся из Китая, были назначены на высокие государственные посты. Китай никогда не посылал официальных послов в Японию. Народ Хаэто, люди Соковы, часто оказывали сопротивление правлению императорской династии в период Нара. Считается, что они имели уникальную культуру, которая отличалась от японской. В конце концов, они были покорены Рицурё. Отношения с Корейским королевством Сива изначально были мирными, с регулярными дипломатическими обменами. Однако подъем Бохай к северу от Сива дестабилизировал отношения Японии и королевства Сива.